Приветствую вас, друзья! Давайте посмотрим, какие перемены вас ждут в ближайшее время. Конечно, мы настраиваемся на хорошие перемены. Но мы посмотрим, что нам покажут карты. У нас будет 3 колоды и Ленорман. Первый вариант, второй вариант, третий вариант. На Ленорман мы также посмотрим на ваши изменения или перемены, которые вас ждут в вашей жизни. Срок загадывайте сами. Этот расклад вам подходит в любое время, когда вы найдете его на просторах YouTube. Какие перемены ожидают меня в ближайшее время? Задайте вопрос во Вселенную и выберите один из 3 вариантов. Можете по колодам, можете по цифрам 1, 2, 3. Выбирайте, пожалуйста. Хорошо, если вам нужно больше времени, останавливайте видео. А мы начнем для тех, кто выбрал первую колоду Таро снов Чаромаркете. Давайте посмотрим, что нам скажет эта колода. Какие перемены вас ждут в ближайшее время. Ну, кого-то ждет любовь, свадьба, венчание. Ну, тут или уже для кого-то вступление в брак. Двойка кубков – это партнерство. Но у кого-то может быть партнерство в бизнесе, в работе, в каких-то проектах. Может быть, даже человек будет как бы для вас старше или по возрасту, или он будет являться, он или она, для вас учителем. Это занять очень стабильное положение в работе, в бизнесе, в карьере. Но кто-то из женщин становится хозяйкой своего дома. Так, хорошо. Мужчины обретают вот такую королеву пентаклей. Это очень стабильная женщина, хорошая хозяйка. Она умеет зарабатывать, она умеет копить. У нее всегда все под присмотром. И отношения будут очень спокойные. Но здесь не отношения, здесь, скорее всего, брак. Тут еще иерофант может показывать человека, который принадлежит другой иерархии. Здесь может быть другая религия или другая страна. Так, ну нам эти карты сбили весь прогноз. Хорошо, давайте, это первый ряд как бы у нас, да? Тогда давайте Ленорман посмотрим. Да, потому что женщина занимает стабильное положение. Но тут, смотрите, если вы еще пока не в отношениях, двойка кубков говорит, что человек у вас новый на пороге. И с этим человеком у вас будет очень крепкая духовная связь. Да, может быть, кто-то будет в этом браке, в этих отношениях учителем, наставником для другого. Но еще это может быть отношения, которые приведут к браку. Также это заключение партнерского договора или творческого проекта, бизнес-партнерства, который приведет вас к стабильности. Так, что нам скажет Ленорман, какие перемены у нас на пороге? Для первого варианта, для тех, кто выбрал Таро снов. Так, перемены. Медведь. Трудности. Так, наверное, вам не видно. Сейчас подвину. Ну, здесь, конечно, в первую очередь для женщин медведь – это очень статусный мужчина, может быть старше, может быть это человек, который занимает хороший пост. Это такое крепкое, надежное мужское плечо. Да, были трудности, были, может быть, измены, предательства по лисе. Но сейчас в вашу жизнь приходит мужчина, который приносит в вашу жизнь солнце. Солнце – это счастье, это любовь. Вообще это карта
исполнение желания. Но также эта карта благополучия, изобилия, позитив. Если это касается работы, медведь может показывать статусного человека вот по иерофанту. Это может быть какой-то человек, который занимает хороший пост. Может быть, с ним какой-то договор. Ну, тут договор какой может быть? Или человек выступит для вас как протеже. Может быть, это ваш отец, супруг для женщин. Если в работе смотреть, да, были трудности с работой, то карта говорит, вот этот ресурсный человек, то ли он поможет вам найти хорошую работу, то ли финансово вас поддержит, для того, чтобы вы реализовались в работе, в творчестве. То есть как бы вот эти две карты говорят, что при помощи какого-то мужчины вас ждет успех. Если меня смотрит мужчина, здесь может быть договор. Ну, тут карта может показывать вас, конечно, ваша реализация и успех в работе, в творчестве, но опять при помощи какого-то очень ресурсного человека. Может быть, это ваш родственник, а может быть, какой-то человек, которого вы заинтересуете. То есть вот с кем-то вы создадите партнерство. Но вот опять по этим картам, вот королева Пентаклей – это женщина-мастерица, а иерофант выступает как влиятельное лицо. Поэтому, если у вас такой человек на примете был, если это смотреть по поводу работы, то помощь вам гарантирована. Самое главное, просто попросите. Потому что, да, были большие трудности с работой, с бизнесом. На чью-то поддержку вы можете рассчитывать. Ну, а также кого-то ждет здесь любовь. Это у нас был первый вариант. Я благодарю вас за просмотр. Всего вам хорошего. Хорошо, у нас второй вариант, если я не ошиблась, да? Ну, хорошо, для тех, кто выбрал колоду Визард Таро, давайте посмотрим, какие ждут вас перемены в ближайшее будущее и в чем они будут выражаться. Перемены для второго варианта. Или для тех, кто выбрал вот эту колоду Визард Таро. Так, что у вас происходит сейчас? Да, карты мелкие. Угу. Какие перемены у вас на пороге? Угу. Так, и давайте посмотрим сразу, что нам покажет Ленорман для вас. Да, смотрите, у меня здесь несколько вариантов. Я постараюсь, конечно, не сбиться и все озвучить. Ну, первый ряд у нас это то, что происходит у вас сейчас. Здесь была какая-то задержка. Но задержка может именно быть из-за вот этой изоляции, которая происходит в мире. Потому что четверка мечей – это как раз карта изоляции. Изоляции, недвижения, когда все зависает.
Может быть, у кого-то здесь решался вопрос с переездом, потому что десятка пентаклей и отшельник, это отшельник отправляется куда-то в дорогу, в путь. Может быть, не могли купить, продать. Я думаю, больше продать. Да, вам нужно будет, вам нужно было сдвинуться с этого якоря и куда-то уехать. Но мешало это то ли не решался вопрос, то ли вы, я уже озвучила, да, то, что происходит в мире. Кто-то, может быть, долго ожидал, тут может быть уход старого человека или ввод в наследство. Потому что все карты об этом говорят. У нас в центре легло письмо. Это какие-то важные для вас документы. Это может быть получение наследства, ввод в наследство. Это может быть документы, которые разрешат вам отправиться куда-то в дорогу. У кого-то это может быть какие-то судебные дела, может быть раздел имущества с пожилым человеком, для кого-то как вариант. То есть долго вопрос не решался. Если это касается работы, это пойти, может быть, по своему собственному пути. Может быть, это обдумывать, реализоваться в чем-то своем. Заняться бизнесом или какими-то творческими проектами. Письмо может говорить о заключении какого-то важного для вас договора. Это может быть по работе, получение работы. Может быть, заключение по двойке кубков. Это партнерского соглашения с кем-то. То, что приведет вашу жизнь к переменам и к стабильности. Это надолго. Это бросите якорь в какой-то гавани, который приведет к улучшению вашей жизни. У кого-то, может быть, здесь вопрос решался с беременностью. Может быть, четверка говорила, что человек долго лечился для того, чтобы увеличить членов своей семьи. Отшельник в данной позиции показывает, что вы искали нужного специалиста. Да, тут самое главное, карта говорит, чтобы зачатие по тузу кубков произошло, вам обязательно нужно соблюдать все, что скажет вам этот специалист. По девятке это когда мы нарушаем то, что нам прописывает, например, врач. То есть эти карты говорят, для достижения вашей цели нужно было медицина, да, змея. Но также змея может показывать человека, который не давал вам реализовать то, что вы хотели. Не давал в каком смысле? Или для того, чтобы получить наследство, как-то долго все это затянулось. Или же для достижения, обретения как-то своего, может быть, жилья. Какая-то преграда была в виде пожилого человека. Но это, наверное, для единиц. А какие перемены у вас на пороге? Это окончание борьбы, девятка жезлов. Это когда нам для того, чтобы достичь желаемого, нам нужно проявлять осторожность, внимательность. Или для того, чтобы вовремя вступить в бой, или для того, чтобы избежать каких-то, может быть, неприятностей. И в первую очередь карта говорит, держите язык за зубами. Почему-то вам нужно будет здесь соблюдать конфиденциальность. Может быть, не знаю. Такой совет иногда по девятке бывает. В центре у нас ложится двойка кубков. Это партнерство. Это или любовь, или заключение какого-то договора, или это партнерство. А если вы уже в отношениях, то ваши усилия приведут к исполнению вашего желания. Туз кубков – это когда у нас эмоции зашкаливают. Это какие-то радостные события, которые приведут вас к стабильным переменам к лучшему. У кого-то здесь аист принесет вам малыша. У кого-то, может быть, это свадьба или предложение руки и сердца. У кого-то, может быть, обретение уже за что вы здесь боролись, наследство или что-то связано с жильем, с недвижимостью. То есть вы это обязательно получите. Эти какие-то приятные новости, которые приведут вас к очень хорошим, благоприятным переменам. Тут или касается вашей личной жизни, или каких-то проектов, или же это, может быть, касается работы. Но еще эти две карты говорят о перемещении куда-то, получении документов и о перемещении куда-то, например, заводную гладь, там, где вы можете бросить этот якорь. И, аист это, может быть, говорят об иммиграции.
У нас был расклад для тех, кто выбрал второй вариант. Визард Таро. Я благодарю вас за просмотр. Всего вам хорошего. Хорошо, у нас третий вариант для тех, кто выбрал колоду Светлого Провидца. Давайте посмотрим, какие ждут вас перемены в ближайшее время. Время загадывайте сами. Ну и когда вы найдете это видео, оно подходит для вас в любой момент, потому что эта информация существует во Вселенной. Перемены для тех, кто выбрал третий вариант колоды Светлого Провидца. Что у вас происходит сейчас? Так. Да. Что у вас, какие у вас перемены на пороге? И давайте сразу посмотрим, что нам покажут Ленорман, какие перемены у вас у третьего варианта колоды Светлого Провидца. Да? Что нам покажет Ленорман, ваши перемены. Да, смотрите, что у вас сейчас. Здесь у вас какое-то разочарование, не получение того результата, на который вы рассчитывали. Но здесь у нас ложится рыцарь жезлов. И, как правило, рыцарь жезлов всегда это нетерпение, это спешка, это получение сразу много всего. Это еще может быть завышенное ожидание. Может быть, вы вкладывались в какой-то проект, в бизнес, в работу, но по тройке мечей то ли вы прогорели, то ли вы потеряли тут деньги, или вы не добились того успеха, к которому вы шли. Вот эти две карты это показывают прошлое. Это, может быть, было какое-то признание у вас как специалиста, может быть, в каком-то обществе, может быть, там среди коллег, или если вы там занимались творчеством. Ну, Луна, она у нас разносторонняя карта. Она может говорить и о искусстве, наука, бизнес, карьера. Да, было признание, но как бы карты говорят, что вы, ну, я говорю, может быть, попали под нетерпение, захотели как бы сорвать куш, но, судя по тройке мечей, да, тут вы могли потерять какую-то сумму, может быть, потеряли работу, может быть, вот в связи с тем, что происходит в мире. Но у вас этот рыцарь переходит в королеву. Но и здесь у нас колесница. Но вот шестерка кубков говорит, что то ли вам нужно рассчитывать на чью-то поддержку, может быть, вы пытались в одиночестве что-то реализовать, но у вас на пороге какие-то приятные новости или продвижение вперед, вот колесница. Это по-любому перспективное развитие того, куда вы вкладывались. Но уже по королеве, да, рыцарь, он нетерпелив, королева, она более осознанна, она понимает, что да, нужно, во-первых, очень много работать, и по всаднику вам нужно проявлять терпение, вот в отличие от этого рыцаря. Ну, конечно, проявлять инициативу для достижения желаемого. Если это связано с работой и карьерой, здесь карта говорит, нужно возродить какие-то проекты, которые вы отложили на потом. Может быть, для них не было времени или не было ресурсов. Сейчас вы это можете воплотить в жизнь. По колеснице добиться очень большого успеха. В
Всадник говорит, что действовать нужно очень быстро, но еще и смело и решительно. Самое главное, вот по этим двум картам, определитесь с направлением движения, и тогда вас ждут благоприятные перемены. Если это касалось любви и отношений, может быть, были отношения, но опять по тройке мечей, скорее всего, здесь разрыв. Тут или человек к вам из прошлого возвращается, или, может быть, еще как вариант всадник, да, это кто-то приезжает. Может быть, человек куда-то уезжал. То, что разбило вам сердце. Здесь, может быть, или он приедет, она, или вы туда отправитесь. Ну, как вариант, может быть. Тут у нас еще королева мечей, да. Давайте мы вот шестерку уточним. Или это, я говорю, человек из прошлого, любовники, ну, не уточнили. В любом случае, если это любовь, то здесь или новое чувство, или человек возвращается. И ваши отношения переходят на совсем другой уровень. Колесница — это преодолеть все трудности, преграды, недопонимание, может быть. Или это реально человек приезжает, да, и в вашей жизни наступают благоприятные перемены. Перемены в любви. Тут или новая любовь. Две карты об этом говорят. Или это вот, по аистам, да, человек вернулся откуда-то. Может быть, было знакомство с человеком, который находится где-то далеко. То есть вы очень много общались, было очень много эмоций, любви, да, но не могли соединиться вот из-за того, что происходит в мире. Потому что аисты, они, как правило, несут все новое. Или это что-то обновленное. Вот, может быть, какие-то проекты, если по работе, то, что вы отложили. Но здесь, как бы карта говорит, может быть, возникнет какое-то партнерство. Какой-то новый человек войдет в вашу жизнь, может быть, это бизнес-партнер или какие-то творческие проекты. И с помощью этого человека вы наконец-то сможете реализовать то, что вы планировали. То, что у вас не получилось, может быть, самостоятельно воплотить в жизнь. Также аисты могут говорить о смене работы. Для кого-то, может быть, это какой-то переезд. Да, вот всадник. Это или кто-то к вам приедет по колеснице, или вам нужно будет куда-то отправиться. Ну, аисты могут говорить и об эмиграции. По букету может поступить какое-то очень приятное, выгодное предложение. То есть вот любовники — это партнерство. Вот эти две карты говорят на осуществление ваших планов, на благоприятные перемены в вашей жизни. Ну, колесница — это тоже продвижение. Но у всех по-разному проиграется вот этот всадник. То есть это может быть ваши целенаправленные действия, или это какой-то человек, который поспособствует решению ваших вопросов. Будь то это бизнес, карьера, любовь или, может быть, какое-то перемещение. Вот у нас был третий вариант. Я благодарю вас за просмотр. Всего вам хорошего. До свидания.